Я люблю вас, даю вам мою благодать. В знаках моя любовь к вам. Направьте внимание на поле знака, освободите ум от мыслей и образов. Свободное, недопряженное ожидание не останется без ответа. Я коснусь вашего ума и ваших чувств. Очищу и настрою тонкие тела. И божественная музыка зазвучит в душе. Стремитесь к этому. В радости получите желаемое. С каждым разом вы будете ближе ко мне и сможете лучше слышать мой голос. Будете слышать его как свой. Между нами нет границы. Лишь незнание этого создает преграды. Но при свете знания они рассыпаются. Стремитесь к знанию. Откройтесь ему с доверием и радостью. Примите его, и оно вольется в вас благодатной силой. Платите мне устремленностью и преданностью, и вы получите все. Приходите ко мне. И кошка тут пришел. И пришел. И вот к тебе все пришли, видишь? Его нигде не видно. Ой, пришла кошка. Ой, хорошенький. Ой, красавица-то какой. Такие глазки. Какие глазки. Видите, какая кошка. Это самая лучшая. Теперь можно опесничать.